вы меня поддержали э -э вообще это показало знаете что это показало то что действительно э -э все-таки не все потеряно реально не все потеряно и они они э -э думали думали защемить скажем так но ничего у них э -э не получилось и я когда, я когда ехал, я когда только телефоны забрал, я ехал, я думал, я думал, короче, причина совершенно другая, я думал, реально, я думал, причина совершенно другая, но когда я поговорил уже с Линка сам, я реально начал понимать, что причина это как раз то, что люди начали, ну вот конкретно объединились, начали поддерживать, начали за меня говорить, распространять информацию, видео кидать, высказывать свои, ну то есть свою позицию, и реально я думаю, что они как раз этого очень сильно перепугались и просто отпустили меня с миром то и все, потому что, потому что я насколько понимаю, ну до сих пор сейчас идет столько, у меня заходит сообщений, люди звонят, ну, ну реально, люди, э, люди проснулись. Э, мне очень приятно, что это вообще, ну как бы, э, для меня, для моего освобождения было сделано. Но вообще, в общем, в интересах Украины. Это же просто, это реально, это э, такое сегодня событие. Просто даже передать не могу, насколько я рады, что действительно, э, хоть насчет чего-то люди объединились и как-то начали ну, совместно действовать. Реально просто, просто нет слов. У меня одни эмоции. Кто-то хочет задать вопрос, может, Вася? Вася, я тебя спрошу. Слушай, ну и что думаешь, что дальше будет? У меня, например, прогноз негативный. Прогноз негативный. Я думаю тоже. Я думаю не то, что негативный. Я, я думаю они как раз этим прощупают нас. Я думаю они этим нас прощупают. А, а, скажу, скажу, Рустам, тебе так. Я я реально думаю о том, что есть над чем и нам всем работать, потому что на самом деле выяснилось очень много разных.